Довольно! Просыпайся! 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 Что случилось? Мне снилось, что я древний военачальник. Когда враги наступали, внезапно раздался барабанный бой. Вот такой барабанный бой? Да-да, именно такой. И что же было потом? Потом? Не знаю, я почему-то проснулся. И хорошо, иначе я бы проспала. Почему? Что, уже разве утро? Кажется, еще нет. Сынок, я сегодня посплю здесь. Мама, а почему ты спишь в моей кровати? Потому что твой папа сильно храпит, а маме завтра на работу. Ну же, не будь жадиной. Мама! Мама! Ладно, пойду посплю на папиной кровати. Ой, оказывается, папа так громко храпит. Сынок, давай покушай, а потом я отвезу тебя в садик. Сынок, что с тобой? Что с твоими глазами? Ты что, не спал? Папа, я не спал из-за твоего храпа. Ты почему? У тебя тоже мешки под глазами. Это твой храп. Посмотри, на кого я похожа. Простите меня, я не хотел, честно. Честно. О, Я опаздываю. Что же нам делать? Если он будет каждую ночь так храпеть, мы сойдем с ума. не волнуйся, мам. Я видел в одном фильме, что если посвистеть, то человек перестает храпеть. И это помогает? Кино работало. Ну, я не умею свистеть, а ты? Я тоже не умею, но звук свиста можно скачать из интернета. Точно! Какой ты у меня смышленый! Сделаем. Папа, пожалуйста, не храпи, ладно? О, папа, ну сколько можно? Придется включить свист. И правда работает. Мне что, всю ночь теперь терпеть это? Сынок, ты что, снова не спал? Что? Ты снова не выспался? Прости меня, сынок, я не знаю, что мне делать. Это все ты виноват. Мама, ты не права. Он ведь не может контролировать себя во сне. Спасибо, сынок. Так больше не может продолжаться. Надо принимать срочные меры. Что ты задумала? Сынок, доставай наше секретное оружие. Сейчас! Что это за штука? Это новейшее ультразвуковое устройство против храпа. Как только ты начнешь храпеть, эта штука тебя разбудит, и проблема решена. Ничего себе! Ой-ой-ой. Это высокотехнологичное изобретение. Спи спокойно. Оно действительно помогает. С меня довольно! Ух ты! Мама, ты сегодня выспалась? Мама вчера так сладко спала, а все благодаря этому устройству. А что с твоими глазами? Папа? Все из-за этой вашей штуковины. Именно поэтому я и не слышала, как ты храпишь. Дорогой, у меня есть другой способ. Положись на меня.